Всем привет! С вами Алекс Урала. И хочу сегодня показать способ разжигания огня без спичек. С помощью вот этого. Шучу, конечно. С помощью огнева. Дешевая, китайская, 50 рублей всего на Али. Вот купил, решил попробовать. Сейчас рядом разжег. Тоже. Ну, конечно, помучился минут 5, но получилось. Тут вот нашел мох сухой. Тут береста от дерева, березки. Вот. И с помощью ножика еще соскреб мелко-мелко бересты, чтобы такая крупица получилась. Сейчас посмотрим. Тут приготовили немножко хвороста от ели. Смотрите. Так, сейчас подготовлюсь. Неудобно. Вот. Вот и все. Вот не так долго, меньше минуты меня это все заняло. Остается только подбрасывать дровишки, и костер готов. Все, всем спасибо. До скорых встреч. С вами был Алекс Урала.